Блядь, что ты делаешь, блядь? Надо, чтобы вот так вот было. Чтобы она ровно стояла. Да, ты ж ровно ставь. А так она сейчас не может. И что попало в эту... Во, Аксель, может так? Попал. Блядь, у меня не получится. Ну, ориентиру не. У меня жива дохуя. Вначале вставь, блядь.